Если заехали в Австрию только что через мой листок уже в Австрии Ветрины это электроэнергию вырабатывают ветряную от ветра тоже дуже, дуже богат богате их тут Это ночная Вена. Ночная вена, смотрите, как красиво, столько огней. Это торговый центр. Это, наверное, здесь винчик пьют, пивко люди сидят. Здесь кораблики ожидают. Следующий день, наверное, течение в реке такое быстрое. Мойзня, мойзня. Ну, в общем-то, прикольно здесь в центре. А немножко дальше отходишь, уже все спят, все закрыто. И уже, в принципе, делать нечего. Вот, завтра днем будем смотреть, конечно, более информативно все это. А сегодня уже, наверное, эпидемо слипинг робиты. Так, мы побачили тут Корнушок. Гендель на своем рынке, наверное, можно купить какие-то куклички и его 9000 рублей спать, спать, спать спать, спать спать идем в саму рамку спеем идем идем по видню видно. Место зранка уже уже живое. Там кушает две. Дежуризма. Можно было по Вот тут. Дуная протекает. Это ж Дуная, Аня. Дуная. Дуная Е. Дуная Рай. Вот идем дальше по таким улочкам Очень много магазинчиков разных ну, Жизнь кипит, как бы утро Все люди кофе пьют Кушают круассаны Кому интересно, интересно, кому можно посмотреть, сколько стоит это все дело. Цены. Ну, то, что я услышал, это 55 евро на 20 минут. Круг здесь в Вене, то есть есть там за 150, это, ну, там написано, в общем-то. Солнце светит, я не вижу особо. Что, ходим? Девчатки, ходим, пока нас полис не забрало. такий храм дуже-дуже красивий, конечно, дуже. тут. Зроблено тут екскурсія. А, стоп, стоп, стоп. Экскурсия. Экскурсия. Все ваши. Вот мы все в Apple Store Ховбур. Это тоже часть Вены. Огромная Белоснежная. Мужик Дубасит. Мужик Дубасит змея Горыныча, видишь? Там...

операторской резиденции. Ну, говори, что она? Кто Территория был? представлена не только 19 дворцами, выполненными в различные эпохи, но и великолепными парками, по которым можно прогуляться. Некоторые залы этой резиденции до сих пор служат официальной резиденцией для президента республики. Он заседает иногда. Ничего себе! Тут президент республики заседает, да, ты представляешь? Да, наверное, когда вы ты вопросы? представляешь? Республики. Посмотрите, какой папа. А я же видел. Республики. Да, президент республики здесь заседает. Республики. Да, республики. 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 Очень тут полно этих велосипедов, мопедов, самокатов, вот. транспорт очень удобный, по всему городу ездят трамваи, автобусы, экскурсионные автобусы, паромчики, пароходы различные, еды тут валом, очень много разных кухонь, очень много китайской кухни, корейской, вот. сегодня будем в ресторане, может быть попробуем что-то скушать. Какой-то шницерий может...